На рынке Украины сейчас есть два варианта охраны. Охранная сигнализация – это либо автономная сигнализация, либо пультовая охрана. Автономная сигнализация – это когда клиент подключает свой дом или квартиру, ставит прибор, который сигнализирует ему о тревогах, о взятии и снятии на телефон. По автономной сигнализации один плюс, что вы не платите абонплату за эту услугу. Допустим, у вас дача есть, которой ценности вы, допустим, на зиму вывезли. Вы ставите автономную сигнализацию, ставите датчики. Если вам залазит посторонний человек, то даже если он залез и что-то вынесет, это будет малоценное. Но вы можете подъехать, чтобы он там не остался на ночь, и его выгнать, либо уже по 102 вызвать милицию. Пультовая охрана – это когда сигнал тревоги идет на пульт либо частная компания, либо госструктуры ДСО бывшая. Плюс это выезжает группа задержания. Минус, надо будет каждый месяц платить абонплату за эту услугу.